Образ красивой и успешной женщины – это здоровые волосы и идеальный макияж. И нужно для этого совсем немного. Хороший фен, плойка для укладки и зеркало с подсветкой. Но при выборе фена нужно помнить, что далеко не все они одинаковы. Корейские ученые на протяжении 15 лет совершенствовали функции и дизайн фена с нефритом. И в итоге выпустили новый фен Original. В нем используется натуральный, необработанный нефрит с повышенным инфракрасным излучением. Будьте внимательны, фен Original выпускается только в розовом цвете. Хорошим помощником в уходе за собой может стать новая плойка «Алмаз». Она выполнена по специальной технологии, которая позволяет каждый день делать новую и стильную прическу. Легкие волны на длинных волосах. Вы будете выглядеть как киноактриса. Возьмите прядь толщиной 5-7 сантиметров, зажмите ее щипцами и подержите 5-10 секунд. Осторожно уберите щипцы и спустите вниз на границу, где заканчивается волна. Так пройдите по всей длине волос. Ну и заключительный этап – макияж. Основная проблема здесь – недостаток света. Только выйдя на улицу, мы можем заметить неравномерно нанесенный тон. С LED-зеркалом для макияжа появляется возможность выбирать необходимый режим освещения для создания естественного дневного макияжа, макияжа работы в офисе с лампами дневного света или для вечернего макияжа. Удобный прибор может работать как от сети, так и от обычных батареек.